Да, доставлен. Хорошо нас слышите? Еще. Ну, пока нормально. Устанавливается ваша личность. Представьтесь, поясните, когда и где вы родились. Хасауа Дагир Зиявдинович родился 17 апреля 1959 года в селении Брагуны Гудеремесского района Чечено-Ингушской АСР. Гражданство Российской Федерации? Ну а какой еще? Пока Чечня в России. Да, в Российской Федерации. Владимир Владимирович, поскольку суд устанавливает вашу личность, у вас выясняем, гражданство какого государства у вас имеется. Поэтому у меня всегда было Российской Федерации. Российской Федерации. Спасибо. Да. Являетесь адвокатом, управляющим партнером адвокатского бюро Дагир Хасауов и партнер Игроконта города Москвы. Все верно? Все верно. Зарегистрированы вы по какому адресу? Москва. Фактически проживали на момент вашего задержания по этому же адресу? Да. Ранее не судимы, правильно? Нет, не судим. Судебное заседание. Сегодня явились адвокаты Тиванян, Ижиков, Борисов, Тугушев, адвокат Беляк, Герахмедов и Москаленко. Правильно всех называли? Всех названий никого не пустили. Значит, остальные адвокаты не явились. Адвокат Мумаев по телефону сообщил, что участвовать не сможет. Адвокат Усманов представил заявление с просьбой рассмотреть апелляционную жалобу без его участия. В связи с болезнью участвовать в судебном заседании не может. Адвокаты Тропоидзе, Морозов и Аванилева сообщили по телефону, что участвовать в настоящем судебном заседании не могут по причине занятости других судебных процессов. Остальные адвокаты извлечены, причины неявки неизвестны. Объявляется состав суда, апелляционная жалоба слушается под председательством судьи Гудошниковой с участием прокурора отдела Главного управления по надзору за расследованием особо важных дел Генеральной прокуратуры Российской Федерации Васильева, старшего следователя Сеймского межрайонного следственного отдела Следственного управления Следственного комитета России по Курской области Павловой, с участием защитников, адвокатов Тиванян, Ижикова, Борисова, Тугушева, Беляка, Герахмедова и Москаленко при помощнике судьи Чернявской. Отводы состава суда. Будь то стороны защиты, адвокаты. Не имеем. У Дагира Зиявдиновича у вас отводы будут составу суда участников процесса? Прежде всего я хотел бы сказать представителю Генпрокуратуры Васильеву я не доверяю, так как он участвует не только потому, что участвовал, потому как он не соблюдает установленный законом порядок контроля надзора за законностью. В прошлом заседании не заметил ни одного нарушения, которое было зафиксировано защитой. Тем не менее, чтобы, учитывая я с утра уже здесь, чтобы не затягивать дело, отвод объявлять я не буду, тем более я не рассматриваю как эффективную инстанцию, как эффективную меру в рамках наших судов. Поэтому факт недоверия есть, но, к сожалению, избавиться от этого прокурора я не могу в рамках процесса по существующим нашим правилам уголовного процесса. Поэтому считаю возможным продолжить процесс в рамках тех лиц, которые явились. Дагир Зиявдинович, отводов никому из участников процесса не имеете, правильно? Нет. Нет. Следователь, отводов. Нет, отводов нет, Ваша честь. Дагир Зиявдинович, разъясняю вам ваши права, также права участников процесса. Имеете право участвовать в рассмотрении апелляционных жалоб судом апелляционной инстанции, представлять доказательства, заявлять ходатайство отвода, имеете право знакомиться с протоколом судебного заседания суда апелляционной инстанции, приносить на него свои замечания, обжаловать решение суда апелляционной инстанции в кассационном порядке, согласно статье 51 Конституции Российской Федерации, не обязан следить против себя своих близких родственников. Согласно статье 18 Уголовного процессуального кодекса, вправе пользоваться услугами переводчика, если в услугах такового нуждаетесь, изъясняться на родном языке или на языке, которым свободно владеете. Права понятны вам, Дагир Зиявдинович? Да, понятно. Кроме того, имеете право участвовать в судебных прениях, имеете у вас право на заключительное слово. Все понятно? Да, все понятно. Права имеют процесса понятны? За исключением заключительного слова, те же самые права у участников процесса. Все понятно. Ходатайство на данной стадии процесса, пожалуйста, стороны защиты. Адвокаты делают судебный протокол, будьте добры называть фамилию. Ваша честь, адвокат Борисов Юрий Борисович, на этой стадии имею ходатайство о вынесении частного определения в адрес председателя Басманного районного суда города Москвы и в адрес судьи данного
суда, которая председательствовала в суде первой инстанции Николаевой Евгении Сергеевне. Значит, в том, что полагаю, что была нарушена статья 5 пункт 4 Конвенции о защите прав человека и основных свобод, которая гласит, что каждый, кто лишен свободы в результате ареста или заключения под стражу, ну, что в данном случае мы их разбираем, имеет право на безотлагательное рассмотрение судом правомерности его заключения под стражу и на освобождение, если его заключение под стражу признано судом незаконным. Кроме того, в инструкции по делопроизводству в районных судах, утвержденной генеральным директором судебного департамента при Верховном суде, в частности, в подпункте 10.4.23, имеется требование: по истечении срока, установленного для обжалования постановления, материал жалобы или представления направляется на следующий рабочий день в вышестоящий суд с сопроводительным письмом, подписанным судьей. Значит, судебное заседание в суде первой инстанции о первом продлении стражи Басмановского суда было 13 ноября. Двое моих коллег подало в пятницу апелляционной жалобы. Судья установила срок почему-то трое суток, об этом я дальше буду говорить. Ну, остальные коллеги, в том числе и я, подали в понедельник, 18 ноября 2019 года. То есть на следующий день, уж коли судья установила трое суток на стадии продления стражи, она должна была подписать материалы дела, сопроводительное письмо и передать в уголовную канцелярию. Но дальше там мальчики Басманова, делопроизводители Басманова районного суда в уголовной канцелярии города Москвы уже бы оформили дело и передали его сюда в Московский городской суд. Тем не менее, судья Николаева взяла дело себе. На сайте Басманного районного суда номер этого дела 3/2-970/2019 не значится до сих пор. И практически до Нового года держала его у себя. Я был на приеме у заместителя председателя суда 19 декабря в четверг, потому что председатель не принимал. Там записал ему номер телефона, вечером позвонил в понедельник, никакого звонка не было. 23 декабря был на приеме у председателя Басманного районного суда. Объяснил и про волокиту, и про то, что нарушается статья 5 пункт 4 конвенции и пункт по делу производству. Это прекрасно неизвестно. Ну, была команда, подготовившись, сказали, что раньше 13 января в Московском суде не получится. При мне дала команду помощнику в суде, чтобы внести номер дела. Ну, естественно, вся информация по делу, как сказала дословно, в базу. Этого не сделано до сих пор, утром я смотрел. То есть это волокита в чистом виде. То есть вот наше заседание должно было состояться вообще-то уже, ну, скажем так, в 20-х числах ноября, вот если так, хотя бы примерно как-то говорить. Да? Вот. А по сути прошло ровно 2 месяца вот сегодня со дня заседания суда первой инстанции. Почему так себя вела председательствующая по делу после подачи жалоб? Вот. Почему нет никакого контроля со стороны председателя районного суда? Ну, я лично не понимаю. Вот это на этой стадии. Ну, еще будут ходатайства вынесения частных определений из-за того срока трое суток, которое не установлено уголовным процессуальным кодексом, именно на этой стадии, на избрании там есть трое суток. И за то, что ходатайство будет вынесение частного определения, потому что моему доверителю подзащитному не предоставили последнее слово 13 ноября. Ну, что, в общем, тоже возмутительно. Но сейчас я прошу вынести за то, что был нарушен пункт 4 статьи 5 Конвенции о защите прав человека, о незамедлительности рассмотрения сроков содержания под стражей. Еще раз уточните, в адрес кого конкретно, просто если сейчас это В адрес руководителя, председателя Басманного районного суда города Москвы Вырышевой Ирины Викторовны и в адрес судьи Басманного районного суда города Москвы Николаевой Евгении Сергеевны, которая председательствовала по делу номер 3/2-970/2019. Ну все. Спасибо.
Обсуждается ходатайство адвоката Иванова, ваше мнение? Поддерживаю. Адвокат Ижиков, Поддерживаю. адвокат Тулуш, Поддерживаю. адвокат Беляк, Поддерживаю. Арахмедов, Поддерживаю. адвокат Москаленко. Поддерживаю, Ваша честь. Дагир Зиевдинович, ваше мнение по ходатайству адвоката Борисова? Я считаю это обоснованным ходатайством, тем более со мной согласовано, и поэтому полностью поддерживаю. Если не пресекать подобные нарушения, то, соответственно, никогда у нас не будет правового государства. Я поддерживаю. Прошу удовлетворить. Следователь, ваше мнение по ходатайству? Возражаю, почему заявление указанного хода со стороны защиты, поскольку считаю, что она не основана, не мотивирована. Прокурор, ваше мнение? Ваша честь, на данный момент я возражаю против заявленного ходатайства. Считаю, что председательствующий может разрешить его в совокупности со всеми доводами по апелляционному жалобу, совещательной комнате и уже непосредственно решение. 27 участников процесса, что решение по заявленному ходатайству будет принято судом по результатам рассмотрения апелляционных жалоб и итогам настоящего заседания по удалению прав совещательной комнаты. Решение, поскольку ходатайство непосредственно связано с апелляционной жалобой предметом настоящего судебного разбирательства. Другие ходатайства у стороны защиты адвокатов будут? Ваша честь, ходатайство будет. Дело в том, что при... Еще раз, адвокаты, Ижиков. просьба называть фамилию Да, для Ваша честь. учреждения протокола. Адвокат Ижиков. Удостоверение у вас. Значит, при рассмотрении вопроса о избрании меры пресечения и при апелляционном рассмотрении нашей жалобы по данному постановлению нами был представлен довольно большой объем документов, характеризующих в отношении Касалова Дагира Зиевдиновича. Это были и документы об образовании, состоянии здоровья, социальном статусе, много чего. При ознакомлении с данным материалом, непосредственно перед судом, с материалом управления стражи, мы увидели, что этих документов там нет. Следователи их не представили. В связи с чем я заявляю перед судом ходатайство о представлении тех материалов, о приобщении к делу тех доказательств, в том числе в качестве характеризующих материалов в отношении Касалова, которые приобщались с нами ранее. А также есть новый документ, который представить было ранее невозможно, я им сейчас отдельно скажу. С вашего позволения, хотел бы подойти и показать вам документы, оригинал и копию. То есть удостоверение, что он участвовал в ликвидации аварии. Значит, дальше будет сразу, значит, подлинные документы на обозрение, Да, копии для для приобщения. приобщения. Далее, выписка из приказа, также подтверждение того, что он участвовал в данном событии, что он получил определенную дозу радиационного облучения, и сейчас составляет рядом заболевание в настоящее время. Это две справки, выданные властями Туркменской республики, копия оригинала, также подтверждение Чернобыльских событий, подтверждение его состояния здоровья, как человека, получившего серьезную дозу облучения. Центрально изолированный Ну, подпись и это форма для возможности. центрально изолированный подпись, поэтому необходимо подпись. Далее диплом кандидата наук. Копия. Диплом о высшем образовании. Диплом по профессиональной подготовке по юридическому специалисту. Вопрос судебный так. У нас при избрании меры пресечения следствие ссылалось на характеристику, полученную в ТСЖ. Так вот, между ТСЖ и Касаловым, и членом его семьи, были неоднократно судебные разбирательства, в которых Касалов выигрывали, поэтому разумеется, что никакие характеристики от ТСЖ не могут служить надлежащим источником получения данных о его личности, потому что эта сторона является предвзятой и враждебно настроенной. Так, просто приобщиться к Да, документам. сейчас я передам все. Значит, это заявление судом копия в качестве оригинала и снятая с него копия.
Секретариат определений, решение суда. Хорошо сказано. Этими документами мы подтверждаем, что характеристики выданных ПСЖ являются ненадлежащим доказательством и не могут быть использованы в других. Кроме того, Ваша честь, мы при избрании приобрела, мы указывали в своих документах о состоянии здоровья супруги Хасалова Андрея Владимировича, что человек также нуждается в уходе. Все это было приобщено судом 16 октября. И в данном деле это тоже важно. И еще один документ, это документ новый, который ранее не приобщался, поскольку он не мог быть приобщен ранее, его просто не существовало. Это протокол выявки. Вот у нас это действие было произведено 16 декабря, были изданы и заграничный паспорт, и внутрироссийский паспорт Хасалова Андрея Владимировича. Следствие получило. Это очень важно, поскольку следователь у нас также ссылался на наличие, на то, что Хасалов документирован первым паспортом. Это обстоятельство более нет паспорта. Копия, значит, это документ, правильно? Все, Да? В стране обвинений прокурор, следователь, нужны документы на разрыв? Нет. Все понятно, суть документов. Обсуждается такой случай, когда ты адвокат. Адвокат звонят, ваше мнение, пожалуйста. Поддерживаю полностью. Адвокат Борисов. Да, поддерживаю адвоката Исакова, потому что неоднократно стороной обвинения раньше указывалось, что наличие загранпаспорта у гражданина Хасалова, теперь этот паспорт находится у следователя Следственного комитета. Поддерживаю. Адвокат Кузичев. Поддерживаю. Адвокат Беляк. Поддерживаю. Адвокат Рахметов. Поддерживаю полностью. Адвокат Москаленко. Поддерживаю. Следователь, ваше мнение. Не отражается сокращение указанных. Прокурор, ваше мнение. У нас часть возражений, часть приобщений данных документов не будет. Вместе с тем хотелось бы отметить внимание тот факт, что суд первой инстанции, продлевая срок содержания по страже обвиняемого Хасалова, не ссылался на негативную характеристику, которая была озвучена сегодня стороной защиты. Давид Евгеньевич, вы поддерживаете ходатайство адвоката? Да, поддерживаю. Суд на месте постановил удовлетворить ходатайство адвоката в полном объеме, приобщить к материалам ходатайства следователя ради представленного в конституционной инстанции копию протокола от 16 декабря 2019 года, копию выписок из медицинской карты амбулаторного стационарного больного Хасалова. Мадам Ибрагимовны.
количестве 2 штук копий обозреть, приобщить к материалам копию справки в отношении Хасавы Марьяны Рабимовны о состоянии здоровья, которой подобно критическому диагнозу, обозреть в заседании подлинную справку, приобщить к материалам ходатайства следователя копии судебных решений определения. Это решение 24 мая 2019 года, копия определения от 3 сентября 2019 года, копия определения Рашистского районного суда 22 августа 2019 года, копия определения 16 июля 2019 года мирового судебного участка 156 района Хорошего мнения города Москвы, копия определения 16 июля 2019 года мирового судебного участка 156 района Хорошего мнения города Москвы. Обозреть в судебном заседании заверенные копии указанных судебных решений. Приобщить материалам ходатайства следователя копию диплома в отношении Хасавова об окончании Московской специализированной средней школы подготовки состава МВД СССР. Обозреть в судебном заседании подлинный диплом. Приобщить материалам ходатайства копию диплома в отношении Хасавова о том, что он поступил в Киевскую высшую школу МВД СССР имени Дзержинского в 1987 году. Решением присвоенной квалификации юриста. Обозреть в судебном заседании подлинный диплом. Приобщить материалам ходатайства копию решения Конституционного совета Московского педагогического государственного университета 25 ноября 2002 года. В отношении Хасавова присуждена ученой степени кандидата исторических наук. Обозреть в судебном заседании подлинный диплом. Приобщить материал ходатайства следователя копию справки о том, что во время учебы в Киевской высшей школе МВД СССР как Хасавов выполнял служебные обязанности на работу кандидата после аварии в 30-километровой зоне Чернобыльской АЭС. Обозреть в судебном заседании указанную справку подлинно, приобщить копию справки в отношении Хасавова, стоящего на службе в МВД Туркменской СССР, в том, что он действительно выполнял служебные обязанности кандидата после аварии Чернобыльской АЭС в 30-километровой зоне. Обозреть в заседании указанную справку приобщить материал ходатайства следователя копию выписки из приказа от 21 февраля 1992 года. Обозреть в судебном заседании выписку из приказа указанных службами, а также приобщить материал ходатайства следователя копию удостоверения в отношении Хасавова участника ликвидации российских катастроф на Чернобыльской АЭС в 1986 году, купленное удостоверение обозреть в судебном заседании. Другие ходатайства стороны защиты будут, пожалуйста, адвокаты? Нет. Все ходатайства. Дайбис Евгеньевич, у вас самостоятельные ходатайства будут? Нет. У следователя?